Слышим, как оно идет в пике. И я смотрю, именно тут все в зареве, короче, за одну секунду какую-то. Я выглядываю в окно, горит уже машина, горит уже квартира. И я вместе с соседом в шортах выбежал, в кроссовках. И элементы горящие. Просто ногами отталкивали. Вот так вот тут две машины. Считаю, две машины спасли. Потом же тут оперативно приехали ребята. САНС и все. И они же давай тут ходить по территории и смотреть обломки. И они взяли, перенесли вот сюда в безопасную зону, и они начали возгораться даже. То есть уже после того, как уже минут 10 все горело. Та искры, как вот это вот рождественские петарды большие, вот эти двухметровые, она начала запал идти. Всегда нужно быть аккуратным, даже после того, когда оно прилетело и просто валяется на земле. Тому, который я тебя сейчас вот сюда попало. Вот это все в стекло, вот оно все в стекле. А вот большое стекло, видите, вот большое вот одно стекло, второе, вот оно все. Положились спать, прилет слышим, гудит. Ну вот я туда в угол с одеялом накрылась. Оно тут все выбило, горит ок стекла двери там заклинила. Ну, жуть было. Скоро багато було тут у нас. Я сліпцем сама. Меня мужа вбила в ліпці по Слобожанському. Я ось тут. Я після всього, що пережила, мене вже достаточно закріпилась тут. Влучання за три метровий від будинку було землю, була яма. Від нього вже наслідки всі встановлені. Житловий будинок, де багато дуже мешканців, і гімназія, де гарячі обіди видаються. Тобто, ніяких тут військових об'єктів немає і бути не може.